Меня зовут Наталья. Я представляю наш бренд Wholesome Me. Привет, меня зовут Надя. И мы с партнером Наташей, моей же кумой, в 2017 году организовали производство. Мы занимаемся производством сыродавленных, свежевыжатых масел. Также у нас есть клетчатка и смеси семечек. Скажем так, мы закрыли свои потребности хорошего, натурального, качественного продукта, свои потребности и потребности близких. Когда поняли, что это очень вкусно и полезно, стали выносить это в люди, кормить друзей, потом пошли клиенты, так мы и создали свой продукт. Это масло, это паровозик, скажем так, льняное, грецкий орех, кунжут белый, черный, горчица, черный тмин, тыквенное масло, кокосовое, а также клетчатка, также льняная, черного тмина, кокосовая, миндальная, тыквенная, кунжутная и семечки, из которых мы делаем масло. Вперед! И только вперед! И как можно больше счастливых, здоровых людей, которые употребляют вкусный полезный продукт. Наши люди это те, которые ведут здоровый образ жизни, вкусно и правильно питаются, которые следят за собой вегетарианцы или веганы. А, те люди, которые хотят здорово жить и вкусно кушать. Мы делаем масло только холодного отжима. То есть все масла производятся при температуре не выше 40 градусов. Самая главная особенность нашего продукта это осадок в масле. Что такое осадок? Это мякоть той семечки или того ореха, с которого оно сделано. В этом осадке остается максимальная польза. То есть это не просто масло, это жир. Нет, это как смузи и семечки это польза в одной ложке или просто в салатике стерильно чистая это в первую очередь безопасность производства немаловажно как вкус или польза продукта где команда, у которой есть большая цель, общая концепция. Для нас очень важно, чтобы сотрудники, уходя с работы, с удовольствием возвращались туда, и это все на самом деле отражается и в продукте тоже. Я любила в детстве пюрешку с котлеткой, а сейчас я обожаю баклажаны. Баклажаны в любом виде, с фетой, с хумусом, это вообще мое любимое блюдо. А в детстве это были пельмешки, которые я даже руками ела. А сейчас, вы не поверите, может быть, даже тот вчерашний капучино-суп из грибов, которые подавали шефы проекта «Топот», и это было невероятно вкусно, который меня покорил и, наверное, оставил впечатление на всю жизнь. Это восторг. Да, полный восторг. Мы когда ехали сюда, мы думали, ну, это будет как бы все как-то более официально, но здесь настолько дружественная компания собралась, и лавка традиций, и топот – это э, совмещение таких вещей, как натуральные продукты, и люди, которые могут с них сделать еще и классные блюда. Продукт, который мы делаем, он натуральный, что чистый, продукт, да? который мы делаем, он чистый, а то, что его готовят шефы – это дает вот то замедление и наслаждение от вкуса натуральности, о том, что мы не бежим за фастфудом, о том, что мы должны замедлиться и услышать, и увидеть тех людей, которые делают этот продукт. Выращивают. Выращивают этот продукт, производят. производят этот продукт, который тратит на это силы, свою любовь, свою духовность, вообще вкладывают душу туда в этот продукт. А шефы из этого продукта делают шедевр. Они совмещают несовместимые вещи, несовместимые продукты, которые в конечном результате дают невероятный эффект вообще какой-то фантастики, космоса.